Всем огромнейший привет! Мне очень приятно быть снова с вами! И сегодня я хочу сделать такое видео. Это видео о заказе из компании Avon. Это из каталога номер 17. И, конечно же, кому интересно такое видео, приятного вам просмотра! И хочу, конечно, показать вам с какого именно каталога. Вот с такого 17 каталога. Очень много всяких разных предложений хороших. И он такой толстенький. Очень много чего здесь можно выбрать и акции и скидки очень классный э, каталог и приступим что мне пришло что у меня заказывали и в первую очередь конечно же покажу что заказал я себе заказал я себе потому что я увидел э, в, в этом же каталоге что последнее э, последний раз это у нас кинсу софт вот это у нас и гель и для увлажняющий гель для бритья вот такой я очень люблю эту серию именно крема депиляционные и за это я слышал видео Юлечки привет Юлик большой тебе огромнейший и она рассказывала о этом геле что даже ее муж очень любит этот гель именно для бритья и конечно же как я увидел что он последний раз в каталоге я решил себе приобрести и также попробовать как же он будет мне? Очень интересно, конечно, попробовать. Здесь у нас идет 200 мл. Вот такой вот И гель. Жалко, что его не... нету. Может, конечно, что-то поменять, может, упаковочку поменяют. Но надеюсь, что все-таки он еще появится. Следующий. Также себе заказал. Это я заказывал. Это будет новинка с первого каталога 2015 года вот и я взял даму версию это у нас и пена для ванны пион и гранат вот такая вот пена и также мне очень понравился этот аромат и я слышал на странице каталога номер один и, конечно же, думаю, по дому версии, думаю, лучше я возьму сразу же. Здесь у нас идет 500 мл. Ну, как всегда, у таких пенок. Конечно, есть и литр, но тут 500. Вот такое. Конечно, на запах я ничего не знаю, потому что он запакованный здесь. Но я думаю, что также будет очень вкусно пахнуть. Ну, вот так, фольгой запечатан. И очень рад, что я его приобрел. Потому что такие пены я очень сильно люблю. Вообще, обожаю. Следующий, также у меня заказали, тоже две пены, только это в этом каталоге, ну уже, можно сказать, даже было позапрошлом каталоге, это новинка. Заказали у меня таких две пенки, Одна, одну заказала сестричка, и вторую у меня клиентка заказала. Это у нас пенки имбирный пряник, вот такие вот две штучки, также идут они по 500 миллилитров. Очень классный, я себе такой брал в предыдущем заказе, я вам показывал, что такую себе пенку взял. Очень приятный аромат, именно зимний теплый аромат, очень вкусно пахнет вообще, люблю именно вот такие пряные ароматы, вообще просто супер. И у меня заказали вот таких две пенки. Дальше. Также у меня это на работе заказали, там была акция, если ты покупаешь три еля любых то будет за 54 гривны. И у меня заказали три геля. Первый гель на Сенсис. Ароматерапия Ухаживающий крем для душа. Вот такой. Также он у меня есть. Я еще, конечно, такого не пробовал. И он у меня в запасах лежит. Но также очень приятный теплый аромат. Очень такой приятный аромат. Здесь у нас 250 мл в этом геле. Следующий гель. Это также, у меня его очень часто берут, очень всем он нравится. Это сенс Пребуждающий Цитрусовый Заряд, увлажняющий гель для душа. Также 250 мл, очень много кто любит именно вот этот аромат, именно вот цитрусовый аромат. И, и то, что он, и даже пишется, да, что он пробуждающий, и вот именно такой вот освежающий аромат, очень приятный аромат, супер. И, конечно же, третий, третий, У меня он тоже есть, но он у меня также лежит еще в запасиках. Это у нас Senses ароматерапия освежающий, гель для душа, с экстрактом э -э, ягод асаи, вот такой, также 250 мл. Также очень приятный аромат, и, ну, я знаю, что эти ели очень классные, потому что они хорошо распределяются по коже, хорошо пенятся, вообще, просто суперовые. Ну, пока они у меня еще в запасиках. Вот так. Дальше. Что еще? Заказали также у меня. Это тоже с работы заказали. Это Big Daring. Это вот такая вот тушь. Была как-то она новинка. У меня как-то ее убрали, вот эту тушь. И очень понравилась. И решили еще раз повторить, приобрести вот такую самую тушь. Здесь идет у нас 10 миллилитров. Извините немножко, что так разговариваю, потому что оно заложен. Через раз дышу. И сейчас, конечно, я попробую вам показать сам тюбик. И вот такой вот именно вот тюбик. И тоже хочу сказать, что видите, кому как. Вот и на ютубе я смотрю, но кому он нравится, кому-то не нравится. Ну вот я же говорю, 50 на 50. Вот такая тушь. Ну, вот у меня на работе взяли, попробовали и очень довольны остались и решили еще приобрести еще одну такую же самую тушь. Да еще пока и шла по скидкам, то они сразу и взяли. Следующий. Также у меня взяли. Это у нас шариковая э, туалетная водичка, шариковая, мини-версия 6 мл. Это у нас такая пурбланка. Вот такой он маленький. И, конечно же, сейчас попробую открыть. Покажу вам. Вот такой он. Он на масляной основе. Он масляный идет. Видите, он такой вот маслянистый. Именно вот маслянистый. Роликовый аппликатор в нем. Вот такой маленький, в сумочку. Очень хорошо. И то, что хорошо, то что масляный, да, он намного дольше на коже держится, чем обычный. И за это решили вот такой вот приобрести: 6 миллилитров здесь следующий. Также у меня заказали. Это вот такой бальзамчик. Это Кеа. Защитный бальзам для губ. С маслом мыши и, и миндаля. Вот такой. Именно новогодняя версия. Вот такая вот упаковочка. Тоже решили у меня заказать. Следующий. Также это у меня сестричка для своих заказала. Это было на последней странице. Мужская серия там и было тоже по скидкам шло. И она решила им тоже приобрести. Потому что я такими средствами не пользуюсь. Они мне не подходят. А моим родным они спокойно подходят. Это у нас идет бальзам после бритья. Основной уход. Avon Active Вот такой вот 100 миллилитров я, к сожалению, по аромату я вам ничего не могу сказать, потому что оно заложено. я его все равно не услышу. Какой здесь аромат? Вот такой. Баночка 100 мл здесь. Следующий. Также она заказала увлажняющий гель для бритья. Это у нас Men Sport. Также идет 100 мл. Вот такая тоже. У нас красненькая версия, да. Здесь у нас идет желтая версия ну, оранжевая желтая версия вот такая и третий это у нас интенсивно увлажняющий крем для рук профимен 75 миллилитров это у нас уже синенькая серия вот такой вот крем для рук решила нас заказать именно вот таких вот три штучки и получится хороший наборчик как можно сказать следующий также <связать> у меня заказали вот такую большую банечку. <связать> По-другому я никак не могу сказать. Это у нас идет... Сейчас я скажу, как вот там... Если я найду... Ой, ой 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 А я не могу даже. Я... что-то не по-нашему написано. Ну, если я помню, это у нас идет... Крем для тела, для рук, для лица, для всего тела. Вот это у нас крем идет. EvanKey, вот такой вот. Также новогодняя версия этого крема. Ну, как говорится, для всей семьи вот такой крем идет. Здесь у нас есть, я не сказал, 400 мл в этом креме. Вот такая хорошая баночка. Это у меня заказали вот такой крем, да, и вместе заказали вот такой бальзам для губ. Хороший тоже бальзам, без всяких... Э проблем, он не увлажня... он хорошо увлажняет, и нету вот этого на губах ощущения вазелина или еще чего-то. на что хорошо впитывает и дает хороший результат увлажнения губам. Очень такой бальзам неплохой. И крем тоже хороший сам по себе. Тоже мне как-то брали, только не в новогодней версии, а в обычной версии брали. то очень нравится. Там вроде овес и еще что-то там было тоже очень нравится и тоже очень часто брали и даже я себе брал следующий также э, заказали у меня украшение вот такое это у меня сестричка заказала это у нас идет кольцо на нохать думаю много кто видел каталоги кто-то видел видео э, даже Ванюты. Анютка, привет тебе огромный знаю что она себе такой заказывала и показывала вот такое колечко вот такое вот идет колечко именно на ноготь. и действительно очень красиво он зроблен он очень именно очень так без всяких никаких и нету ну никаких проблем в нем нету никаких изъян именно все именно колечко вот такое нежное, идеальное. Нету так, чтобы где-то там краска сотерлась или еще что-то. Именно вот оно более как-то выглядит как под золото. Очень такое интересное. И надеюсь, что также будет хорошо носиться. Вот такое вот сестричка выбрала себе колечко на ноготь. Очень интересное такое именно на Новый год хорошо. Вот именно богатый вид имеет. Вот так я сплизи покажу вам. Вот так. Такое неплохое. Дальше. Также у меня заказали. Если я уже показываю бижутерию, да, то я уже покажу дальше бижутерию. Это и в этом каталоге была новинка. Вот так она вот запакована. Синенький конвертик. Вот так она запакована. И это у нас идет... Снежинка. Сейчас я эту снежинку вам покажу. Где она тут открывается? Я уже, конечно, открывал бы. Я не знал, что это такое. Пришло, думаю, синенький пакетик. Ну и что там? А потом, когда я увидел, а это оказывается снежинка. Вот она идет вот в таком пакетике. Ну, конвертике. Вот так. И сама снежинка. Сейчас я вам покажу. Ой. И вот идет вот такая вот снежинка. Она даже вот открывается, если вот цепочку увидеть, да, вот так она вот сложена. В виде книжечки. Вот такая она. Снежинка. Вот такую у меня заказали. Так, сейчас я это быстренько положу. Так, следующее. Заказала моя сестра И вот такая вот упаковочка. Она увидела мои часы, которые я заказывал в предыдущем каталоге. И в предыдущем видео я вам показывал эти часы. И сестре моей очень они понравились. И она, конечно же, решила приобрести еще своему мужу вот такие вот часики. Такие, как у меня. Очень классные часы. Очень они ей понравились. И мне они тоже очень-очень нравятся. Очень классные часы. Очень они мне нравятся. Я очень довольна, что я их приобрел. И сестра тоже решила их приобрести мужу. Следующий. Также заказали у меня тональную основу. Вот в таком вот упаковке. Это у нас идет айвори, вот так вот называется цвет. Это у нас самый светлый цвет. И покажу. Сейчас попробую открыть. И вот такая вот. Здесь идет у нас 30 миллилитров. Очень классная тональная основа. И у меня уже ее берет уже третий раз. Именно я как-то ей предложил вот такую тональную основу. Она решила взять моя клиентка. Она попробовала, ей очень понравилась, И она опять у меня ее заказала. Вот такая вот тональная основа. Это самый-самый светлый тональный цвет. Ну, айвари. Следующий. Также заказали у меня Little Black Dress. Это вот такая мини-версия. Здесь у нас идет 30 мл. Это у нас черное платье, да. И, конечно же, я вам сейчас попробую открыть. Если я открою. Открою сейчас. И вот такая вот бутылочка. Очень такая интересная бутылочка. Вообще супер. И именно тоже хорошо, да, там на подарок или даже в сумку положить много места не займет. Дальше. Так, следующее. Так, сейчас, секунду, что-то я неправильно вложил. Так, дальше у меня заказали. Это там был набор свечей. Вот такая вот упаковочка. Она вот так все запакована, очень хорошо запакована открывать не буду. Это у нас идут и свечи, там их 4 штуки керамические. Вот, и плюс и там есть вонючки, которые поджигаешь, они на квартире пахнут, именно дымком идут. Вот такой вот идет набор. Тоже у меня заказали, потому что у меня есть такие похожие, я покупал позапрошлом году. Конечно, здесь уже, наверное, другой аромат, потому что у меня коробочка была бордовая. А здесь она именно золотистая с розовым. Вот такая. Также и хорошо иметь на подарок, да, кому-то. Вообще, очень хорошие там свечи. И очень, конечно, приятный аромат. Так что, кто сомневается, берите, не сомневайтесь. Я именно такими пользуюсь, и мне очень не нравится. Что красиво, и еще плюс очень приятный аромат. Следующий. Также у меня заказали. Это у нас мужскую туалетную водичку заказали. Just Move. Вот такая вот она, желтая бутылочка. Идет у нас она 75 миллилитров. Ну, конечно же, покажу саму упаковку. Если попробую открыть. И вот сама упаковочка. Вот такая. Также очень приятный аромат. Мне этот аромат очень нравится. У меня такой он есть. Он даже немножко с цитрусовым идет. Именно дневной вариант. И еще что хочу сказать, что очень долго держится. Именно стойкий аромат. У меня даже вот и когда обрызаешься и на тело, и на одежду попадает, то вечером приходишь, да, одежда до сих пор именно пахнет этим ароматом. Вообще просто классный аромат. Очень мне нравится. И также, конечно, когда закончится, обязательно себе тоже такой приобрету. Очень хороший аромат. Он и даже подходит и для молодежи. Вот очень такой приятный аромат. Ну, даже можно сказать освежающий аромат. Так. Следующий. Также у меня заказали. Это вот такая вот коробочка идет. Очень такая красивая упаковка. И это у нас идет usb -шка. на 4 отделения. Сейчас я вам ее покажу, открою. Сейчас попробую открыть. Нет, она запечатана. Ну, открывал, а теперь не могу открыть. О, открыл. И покажу. Вот так она запакованная. И это у нас идут туфельки. Вот такие вот туфельки идут. Очень тоже хорошо сделано. Они, видите, такие вот, все в блесточках идут. Вот такие вот на 4 отделения. Такие интересные. Вот такой тоже розовый шнурок. Это у меня подруга заказала, решила себе приобрести, потому что, говорит, у нее есть розовая мышка. Еще плюс будет именно usb -шка вот такая, именно, да, эти с розовыми туфельками, то очень, конечно, интересно будет. Да, очень такие красивые тут каблуки. Вот такие. И она вот именно будет стоять. Вот покажу сейчас. Вот так она и стоит. Очень интересная, как говорится. <laughs> и последнее, что я вам хочу показать. Это вот такая массивная коробка. Это вот такая вот большая. Под нарисойкай видно, что это совы. И как вы думаете, что это? А это у нас и чашка сова. Сейчас я вам покажу. Сейчас, сейчас, сейчас как мне ее открыть было бы очень хорошо ага да тут конечно запечатано это я заказывала на подарок попробую все равно открыть хоть посмотреть какая она что она что картинка картинка, в а вживую ты не знаешь. Так, здесь листик был. Вот так она запакованная идет. И вот такая вот идет чашка. И где-то здесь должна быть еще и ложечка. Сейчас я покажу. Вот так она запакована. Вот так. Это именно вот эта вязка, она снимается. Если надо постирать, она себе снялась и все. Здесь и ложечка цепляется. Я сейчас достану вам ложечку, покажу. И также очень хорошо именно эту чашку. Она именно 500 мл сюда влазит в эту чашку. И когда, допустим, горячая чашка, да, то вы можете брать вот так в руки и вы ее и пальчики не обжрутите. Именно она именно защищает от нагревания чашки. Очень классная вот такая чашка. И на подарок будет то, что нужно. Вот такая. Интересная. И плюс вот такая ложечка. Сейчас, потому что тут, конечно, пришла она вся поломана. Вот она вот так пришло. Всё. Вот так. Кусками все пришло. Это, конечно, слава богу, что это своим а не чужим потому что если бы чужим то это конечно жесть капец, чисто намотили тут и вот такая идет ложечка вот такая также стеклянная вот такая интересная ложечка вообще просто супер и она когда будет вместе очень будет классно вообще держаться. Очень такая. И цвет приятный. Очень такая интересная чашка. Вообще просто супер. И на этом вот такой у меня заказ был. Небольшой заказик. И я так думаю, что еще буду разделать заказы, потому что мне еще хотят и некоторые продукты купить. И, наверное, еще сделаю потом, еще до заказ, также из компании Avon. И буду на этом заканчивать. Извините, если что-то не так, потому что разговариваю, еле разговариваю, потому что я понял, что если я сегодня это не сниму, то я уже не знаю. Это точно бы не снял бы, потому что болею я не болею, но все равно хожу на работу, и завтра мне нужно это все пораздавать. И за это я сегодня все-таки решил. Немножко... Не, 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 не раскиснуть, а, <laughs> а показать вам то, что мне пришло. И я очень рада, что я все-таки смог это сделать. И до новых встреч. Целую и люблю, Игорь. Пока-пока.